В вопросах, что необходимость здесь строительство новой школы, это, конечно, не дело, не 21 веке жить и в трущобах, учиться, работать. А, но тем не менее, вот, вам то, что необходимо, вот, жалоба в самом поселении, которая по телевидению она прошла, вот она прошла там, да, это не обозначает, что автоматически завтра появятся деньги, они сейчас бульдозеры придут, экскаваторы начнут рыть и новую школу строить бюджет есть, они не заложены, любой, будь это глава администрации, будь это президент или председатель правительства, это для него это не целевое использование средств, для него это, ну, скажем так, ну, я, скажем так статья это уголовного кодекса. Поэтому сейчас надо постараться, чтобы в моем понимании, то, что я знаю эти все вопросы, чтобы ваша школа попала в бюджет на следующий год, для того, чтобы хотя бы они на следующий год начали вот строительство этой школы, все остальные дела, посмотреть. И вам самим тоже Постоянно делать с мертвыми детьми тренировки, ежедневные тренировки нужно здесь делать хотя бы месяц, один раз вот тренировать детей, чтобы в случае пожара они вовремя покинули эти помещения. А, закройте, откройте этот окрем, там, скорее всего, они прикипели с этим красками, со всеми делами, как окна, уже, уже невозможно, их не откроешь. Если даже их откроешь, уже зимой... Тем более здесь это Если откроешь, их не закроешь. Послушать можно сказать. Да. А, мы, вот какую бы мы сигнализацию мы не поставили в современные средства, какое бы здесь не было, мы должны дать возможность детям э, в случае пожара спастись. Э, э, и на 90% этот э, успех их спасения, это зависит от их умения навыков спастись в случае пожара. Вот этим вопросом немного надо серьезно заниматься, если вы вот, вот резонансные пожары, которые были, там погибли люди, тут погибли люди, это умение и детей, и обслуживающих персонала вовремя покинуть вот это помещение, которое здесь находится. Над этим вопросом вы постоянно работаете. Это есть основ... одна из составляющих вот, обеспечения безопасности для детей. Не только вот, там на случай пожара, но и э, землетрясение может быть, наводнение может быть. Там, либо, ну, сама школа, как вы говорите, там в состоянии может развалиться. Поэтому вот такие вопросы вы уделяйте почаще побольше внимания. Не оставляйте здесь без просмотра, без этих самых ну, вопросов обеспечения пожарной безопасности немного более серьезно относиться, потому что если вы не знаете, вот эта школа для глухонимых детей, потом на Хачкале уже 10 лет назад это сгорело, там в первый же день мы потеряли 28 погибших детей. Кроме этого, там было еще, нас в последующие дни тоже погибли там, и тяжелую травму получили, ожоги получили. Эти 28 трупов я вот на этих руках держал. Я это не забуду сам и вам забыть по этим делам не дам. Я хочу, э, вашу озвученность этих вопросов. Я целиком и полностью поддерживаю вас. Э, но тем не менее, вот, э, хотя бы те силы, которые у вас есть, чем вы обладаете, там, надо направить на то, чтобы обеспечить эту безопасность. Во что бы то ни стало, нам нужно сохранить жизнь детей. Во что бы это ни стало. Поэтому вот эти вопросы, их разъяснительную работу, чтобы они здесь не играли со спичками, чтобы здесь вот такие электроприворы здесь не попало, не находились. Ну, короче говоря, вопросом обеспечения пожарной безопасности лицом повернуться и сделать. Тем более вот такие здания старые, они имеют пустоту. Я, я знаю, я у меня в она тоже стоит. Это пустотные э, да, бумаги, все она по пустотам, она моментально охватывает это все Это у нас 25 минут хватает. 20 минут ей не нужно полностью, чтобы сгорел да, да, да. Это, за какие-то минуты она полностью охватывает а Поэтому вы к этим вопросам постарайтесь относиться. Но с другой стороны, естественно, этот вопрос поднимем на уровне правительства, поддержим ваше начинание, чтобы ну, для заложения нового фундамента, для новой школы. И ваши вот этот жалобы, которые вы там отправляете, они должны быть не для того, чтобы нервировать руководство или еще что-то, а направлены на созидание. Вот, вы должны знать, куда необходимо отправить, это, обращаться. В данный момент и так, вы можете например, там полномочиям по правам детей, по правам человека, там, да, вот, потому что школа старые вот постоянно находятся, чтобы они содействовали этим. Вопросам. Мы со своей стороны это будем поддерживать. Этот, парламент, это Министерство образования, это правительство, это вот управление капитального строительства, чтобы вложили эти деньги на следующий год, пока а вот, бюджет формируется. Ко мне вопросы, чем могу вам помочь еще? Нет. Это уже большая помощь, когда вы уезжаете, вы тоже будете задействовать и помогать нам. Это уже большая помощь. Когда... МЧС всегда стоит на первом месте. Мы всегда готовы 24 часа рядом с вами стоять, помочь, чем мы можем. Не все сильные, к сожалению. Вам удачи. Спасибо.